Я готов снимать пілотне. Ладно, почти готов. Друзі, вітаю вас! Х'юстон на зв'язку. Мене все також звати Дмитро. Я все ще власник бренду Хьюстон в Україні. І ми розповідаємо простими словами про стоматологію і важливі теми. Сьогодні буде дуже неприємна тема. З дуже приємним лікарем хірургом Хьюстом Павлом Тарноповичем. Отже, ендолікування. Що це таке? Профгігієна раз на рік це нормально. Вдома. Окей, ладно. Розпочнемо спочатку. А, насправді, насправді, майже всім, тому що на сьогоднішній день вісімки це рудименти. Ну, це вони, нам не треба. От у мене особисто чотири видони. Жодної нема. Єдине, коли а, я проти видання вісімок, якщо нема прямих показів, тобто, якщо він не впирається в сімку, або якщо він а, прорізаний і в прикусі знаходиться, Ось так стоп, я ж то запитувався в своїх мислях. Можемо спочатку почати. Друзья, витаю вас. Видно, что выдало Ух, ты куда? <laughs> <laughs> я сейчас буду ловить. Так, только надо его взять хорошо потом, чтобы не упал. Друзья. <laughs> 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 <coughs> oh, класс. <laughs> ты куда? Подружка, Чуй себя черепашкой ниндзя. Да, я думаю, надо забрать. Маша, лови! Все. Да я заберу. Боже, какую. Все. Поехали. Вы не хотите снять вот этот красный наконец? Окей. А чему? Пиу-пиу. Казивник. Я смотрю в эту камеру, в эту камеру. Что, сильно видно? Это аксессуар. No. Правда. Мне добавить нечего, потому что я вас застала по ту сторону, когда это было. Ты меня застала, когда я пять лет назад пришел в кофейню. Наверное, за флетом или за капучем. Большой капучина что... капучино на безлактозе. Да, потому что тогда это был еще капучино, и потом уже я переходил в флет, и потом из флета я переходил в альтернативу. Ну, плюс-минус так. Быть полиглотом, изучать языки, это классно. Сейчас должна быть ставка product placement какого-нибудь языкового курса, блин, не знаю. Дуалинга. Да. До психотерапии, если дойдем, то с размова. Мы будем говорить по поводу... наикращий сервис. Нам нужно монетизация. Я так понимаю, у тебя оно уже есть, да. Ну, давай, ладно. Я хотел сказать, что мы сейчас будем говорить о работе, а, соответственно, мы точно затронем тему психологии. И такое впечатление, как будто сейчас меня будет чуть меньше, чем тебя. Когда, ну, ладно, хорошо. Это все философия, лагом и стоицизм. Это стоицизм. Это значит, мы принимаем то, что есть. Мы принимаем то, на что мы не И... можем повлиять. Да. И все должно быть в балансе. Да. Сейчас я хочу салфетку. Да. Это был бы не док, если бы... Я никогда не забуду день, когда вы испачкали три футболки. Пока ел? Да. Ну, это на меня очень похоже. Я плачу. Можем вместе пройти, да? Все-таки стараемся. Но... Тяжело. Это у нас уже психология началась. Но в любом случае... Подкаст-терапия. Да, не, не переключайтесь, да. не, не надо. Лучше же Янович тогда. я, я, да, я больше на ночь похожа. Хорошо. Я была просто вдохновлена. Я не знаю, как вы. Я был вот. поражен. Я просто в тот момент как раз сфотографировал капли. Капли, капли. А, ну, у меня же. просто было время. Mm -hmm. Я думаю, пора вернуть немножко творчество свое, mm -hmm. которое меня наполняет. И я думаю, поснимаю я немножко капли. Ну, чтобы вы понимали, у меня софтбоксы стоят рядышком. Mm -hmm. Я возле установки. Я держу фотоаппарат в одной руке, наконечник в другой руке, у меня под ногой педалька, я нажимаю для того, чтобы были брызги, все это mm -hmm. подсвечивать, фотографировать. На коленях у меня лежит салфетка нагрудная, mm -hmm. потому что везде вода. И я все это делаю, и тут кто-то заходит в кабинет. Я чуть-чуть не понимаю, поворачиваю голову, смотрю, что девушка, знакомая девушка, наша девушка, не в нашей форме, и я не понимаю, что происходит. Потом Марина приходит, говорит, там мы, в общем, я принесла там презент. Вам. Mm -hmm. Я не понимаю, президент, а это как бы святой Николай католический, и мы как бы тоже уже принесли mm -hmm. президент. Ну, не мы, в смысле, Николай. Николай, да, да, да конечно, Николай. Дмитрий да, да. Николаевич, да. <смех> Николаевич. <смех> Принес президент и я думаю, еще какой-то президент. Я чуть-чуть не понял, а потом да. он говорит, что я там принесла подарки, э, у меня праздник. Я такой, какой? Говорит, я месяц, работаю в Хьюстоне. И я в какой-то момент понял: человек пришел, поработал месяц, и для него это праздник. То есть вы представляете, спасибо, чем что она, вы меня да. взяли, она говорит. Да. Я такой, вау. То есть люди вот настолько ценят свое место. Но это, вот настолько это ценят. Это первое, и второе то, что хочу дополнить, это то, что они ценят отношения. Вот нет ни одного человека в Хьюстон, который бы не ценил вот это отношение. Как на украинском языке есть слово людянность. Угу. Вот эта людянность, угу. это то, что э, потеряно, то, что угу. э, то, чего нет у других. Я думал об этом прям много. И я понимал, если мы говорим по поводу клиники, в целом 3D-шки, клиники, бренда Хьюстон, то единственное, о чем я могу жалеть, э, только о том, что я меньше, к сожалению, времени проводил с ребенком. Да. Потому, почему? Объясню. Э, занимает в целом стройка и работа, э, создание бизнеса занимает все свободное время. Вот прям правда все. И если кто-то думает, что открывать клинику – это сразу же про деньги, прям все сразу уже полетит. Так не работает. И вы должны четко понимать, готовы ли вы жертвовать жертвовать временем своим, своих родных, своих близких, своей семье и, в особенности, детей, потому что это время вы уже точно не вернете. А это прям супер важно. Я также понимаю, что я во многом повторяю модель своих родителей. Потому что они так же самое, старались, зарабатывали, очень много работали, они старались дать нам то, что у них не было. И это не всегда хорошо. То есть, в любом случае, ребенку нужен родитель. То есть, мальчику, сыну нужен отец обязательно. Да и девочке, я думаю, тоже нужен отец. То есть, по факту, вот это взаимодействие, эта взаимосвязь она должна быть: папа, который или мама, которая видит утром и вечером это ну не совсем про семью полноценную то есть мне кажется иногда просто иногда люди которые даже не вместе которые уже допустим разведены по каким-то причинам но если у них есть возможность чаще быть с детьми они проводят время может быть целый день может быть там пару дней в неделю подряд то есть это про качественное время еще такая энфизема. Окей, Google. Окей, Google. Та паша шутін. Це запалення, воно роз, розпространяється... А це запалення, воно розповсюджується на всю ротову порожнину. Не може бути так, що там на сьомому зверху є щось, на сьомому знизу нічого не буде. Якщо є десь, значить буде усюди. Це перший. А, Стволе От. Це перший протипоказ до імплантації а, якісь запальні процеси в ротовій порожнині. Тобто, поки ми не перевели все в хроніку, поки у вас а, недостатньо добра гігієна, ми не можемо говорити про якусь хірургію. Тому що ми отримуємо ускладнення, ви будете незадоволені результатом, ми будемо незадоволені сварками з вами. Ото я представляю, як режисер монтажу буде потім робити ці склейки. А потом я разумею, что это я. Теперь я согласна. Вот. И в таком случае, я же говорю, что если человек без подушки, без капитала все это хочет вытянуть, будучи врачом, но не заниматься операционкой, а это прям база, это прям основа. И если человек не занимается основой, базой этой, и он занимается просто пациентами без денег, без подушки это ужасно это утопия это максимальная утопия для всего что этого человека окружает для людей сотрудников клиники для своей семьи детей жены девушки для всех категорически против потому что это потом очень сильно скажется на здоровье я к сожалению знаю статистику в том числе и в америке что стоматологи в америке mm -hmm. в америке я знаю да о чем вы скажете да, да. да. к сожалению это связано с суицидами к сожалению поэтому Сама клиника в целом идея э, интеграции своей философии в клинику показать людям, какая должна быть по видению этого человека рандомного человека, э, бизнес, как он должен быть выглядеть, какой должен быть клиника, какая должна быть клиника. В данном случае это классная идея. И когда люди свою идеологию привносят в бизнес, они набирают людей, таких же идейных, и они понимают, что тут будет то, что им говорят, причинно-следственная связь, тогда будет все хорошо. Когда человек начинает без ничего, это вероятнее все будет утопия. Будет где-то просадка 100%. И вот в таком случае я бы рекомендовал прям настойчиво оставаться в найме. Потому что в найме у вас нет проблем, с которыми сталкивается собственник, а особенно если он еще операционкой не занимается, это вообще. И у него нет помощников, делегирования, он не знает, что это такое, он весь сильный, он же может сам тянуть. Вот в тот момент, как бы, это прям утопия. И такие, такие клиники, кстати, клиники закрываются, на самом деле. А -а -а. Е машина Мерседес, Е машина Шкода, Е машина Лада. Не, не, подожди, Ладу нельзя упоминать. Все, все, не можно, не можно. Окей, Е, давай я... Ладнос. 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 <laughs> да, давайте я так поясню, на хлопский розум. Дякую, что были с нами, еще раз. <laughs>